Сегодня буду менять стойку стабилизатора на Largus. Забрякала на ямках. Вон она там шевелится вся. Если слышно вот такой звук неприятный, но на ямках он громче. Крепится он там, она на болт. У меня две гайки закручены, просто менял полгода назад. Вот купил новую, ничего тут у ней нету, болт, бочонок между рычагом и стабилизатором, и нижняя шайба гайкой притягиваться. Суппорт снял, думал еще шаровая. Вот там вот снимается, подвешивается на пружину, на проволочку, не мешает. Шаровая вроде ничего еще, походит. Потом, если что, поменяю. Все, буду работать. Всем пока.